Всем привет, друзья! Вы на канале Нави БС, и сегодня мы с нашим фулл составом по БС разберем, как прошел наш последний ежемесячный финал, на который мы отбирались, потели, и сегодня это матч с Тотен. И нам кубик покажет стримчик вместе, посмотрим важные моменты. Ну что, пацаны, готовы? Сначала начнем. О, это хайлайт тут? Вот. О, вот это хайлайт еще что будет. Чекать. Еб. О, вот он. Ты чуть тебе пошла? Пошло, пошло. Изначально можно обсудить это. Вот сам пик. У нас, допустим, есть Нита и Джесси, которые должны накопить ульту и вот дамажить а Эдгар там залетать, сносить таких, как Динамайк, не давать дамаж. Но прикол в том, что ту же ниту они просто бросают. Они просто могут сначала катки пойти в район на один лайн и просто стараться не накопить, ну, не дать накопить низкий ульту. В этом был трабл небольшой. И плюс еще там, им без разницы, по сути, на тык Джесси, они просто проходят. Да. Мне надо 4 тыки по попасть, прям все подряд, чтобы она как минимум умерла. Да. Mm -hmm. И вот сейчас у нас две ульты есть, но пройти пока не дают. Просто на контроле сидят и по дамагу уже летим. Ну, в принципе, вкратце, я думаю, что без спойлера, да, но в таком ключе я проходил катка даже при смене сторон. Ангел всегда на изи сносил, потом динамайка, а дальше его уже старались не пропускать. Здесь Мишка не самый лучший от меня был, он ну, куб отлично размен дал, и Динамайк просто бросает, не дефает, пошел, дамажит, и все. А его уж, товарищ. Ну, в принципе, это все. вот <laughs> и Да. Ну, еще важный момент. То, что если ты много дамагов пропускаешь, потом вражеская команда может просто бросать деф и просто идти в размен, потому что у них и так уже есть преимущество, и они, так сказать, выигрывают по времени. На ну, тут. тут сложно было просто по чуть, -чуть по чуть-чуть, и сейфа нет. Можно обратить на начало внимание, как они это делают. Дабл mm, лайн. Сразу стоит дабл лайн, ангел делает отличный килл. Сразу проходим на дамаг. Дина бросает просто сейф и идет домой, потому что понимает, что рано или поздно Вольт, Сэмс, ну, все равно отдыхают. И просто они бросают mm. в мою сторону, и идут через лево все, просто домашние. Ну, mm, в соло больше дамага дал, чем... Ну, mm. Здесь пик не было. Добить не смог. Ангел дает размен хороший. Ну, как добивает, и все равно по дамагу не успеваем отдыхать. Каждый заход залетает в дамажку. И сет улетел, типа. Ничего страшного. Сейчас тут еще клатч пол будет. Надо обязательно ребятам показать. Ну, целимся, целимся. Уф. Ну, чуть не пошло, сами понимаете. Бывает, бывает. Можно просто обобщенно провести, сказать, что здесь есть прикол. Вот сейчас чел на размен шел прямо, и ангел мы неплохо тащил. Когда мы забираем победный счет в начале игры, мы можем уйти в деф и спокойно контролировать уже от дефа. Если мы эту звезду теряем, то, ну, там не 90%, но 70% катки уже слито. Потому что челы просто уходят в деф и просто сидят, сушат игру. То есть кто забирает звезду, очень много решал. И это вот вторая игра, где мы ее забрали, как раз благодаря киллу ангела. И теперь они к нам вынуждены идти, а я им... им это тяжело делать. И тут хороший ульта от Ангела, и, в принципе, полный размен и мы забираем катку. Ну, то есть, вот смотрите, наверное, мы проиграли эту катку вот в третьей игре, чисто на Звезде. То есть, вот мы не пошли за Звезду зарубиться, а, а. во второй Ангел убил собаку, да. А, да ну, а Габс. Шелли вроде. Габс. А здесь... Что? А здесь Шелли подрубил гаджет, накидал а. чуть, и, короче, все навалились, вот, не дали эту Звезду забрать. И вот от этого можно сказать, что целая игра проиграна. Ну, конечно, много моментов, где можно камбэчнуть или наоборот облажаться, но вот эта звезда очень большое преимущество дает, что потом они сидят, просто бустят свое хп, бустят э, через гавсу ульту свои дома, свои жизни. И все. Тут хайлайт, Пау. Блин, кстати, очень да, близко было. Могло бы выручить, но все же, да. А, тотем сидит в дефе, и им сейчас комфортно. О, oh, еще хайлайтик ты их слишком много. Что даже аптечку не брала, хотя заморозка сейчас не особо играбельна. Он просто выходил, всю игру сидел, просто на один килл выйти вот под гаджетом и все. По сути, счет ведет вы в их пользу, и в этом, да, был основной трабл этого сета. Уже летим 0-2. Ну, мы только разгонялись. Это должны быть во всех нарезках, если честно. Хотя почему? Вот смотрите, смотрите. Вот я стою с один. У меня есть full контроль. Я иду наверх. Вот эта ульта, она будет легендарной. Бывает, бывает. Тут, в принципе, катка будто повторяется. Такие же моменты. Ну как Столько легко. Почти, почти. Без таких моментов. Ну, я Тут что у нас? Тут все легко, типа. Мы разогнались поняли, как надо играть против них, собираем уже первый сет, не последний. О, кстати, да, он, к сожалению, через экранчик, но часы смотрят. О, во, во, когда я на гаджете иду. Че, просто наблюдайте. А, он не, показывает. Ой, три тапа. И четвертый тап в тика, А теперь смотрите на меня. Я такой иду. Пау! Пау! гаджет, я умер. Ну, мы, по сути, сидим всю игру, ждем дым. И за счет пика пытаемся как-то выиграть. За счет пика? Кстати, еще такой моментик, что когда там под конец, тик по КД пытается ходить на меня, но на тика, я не помню уже. И под конец идет дымочек, он кидает голову. Я не могу ее убивать, и мне придется или гаджет, или ульту тратить просто на его голову. Это прям сложными моментами было. А тут я не смог убить. А, убил. Ой, ведь не спас, бывает. И О, ульта. Я думал, это уже минус 3, а тут игра говорит. Не-не-не, братанчик, расслабься стеночку чистить. Что тебе моя стеночка сделала? Решил раскрыть это. Не хватает. Что у нас? Ну тут уже раскрытая мапа. Чуть посложнее прятаться нигде. Тут как-то два игрока пропали. Ой. Чуть Притяжечка не туда, и тут капец мы хороши. Ну, тут особо ничего интересного, я не помню. Просто то, что мы пытались вот, момент, про который я говорил с гаджетом, просто сидели до конца игры, ждали домочек и пытались что-то под конец оформить. Петя? Петя? Ну, было больно смотреть на это, поэтому вышел немного. Ну, так сказать, отстудил от, от ульта Ярика и вернулся. Тут легчайшая а победочка оформлена. Чисто до ульта, да? Да, халява просто. Как же мы их и давим, мое мы их... морально просто. Смотри, смотри, моментальный этот. Я такой стою в кустах, там чего то 400 хп, мне гаджет, я такой, опа, пошел. И такой, вижу, что он со мной все Задержки, стопин. Начинаю. И тут иду такой, умирать надо, ребят, срочно. Время надо. Стоп, а он... Гаджет там затанчил, ты? Да, походу. Ну, бо. Я... в тот момент мне казалось, что я его убил. Да. Че? Он Ярика пику схавал целую гаджет, типа за дозу. Не. Да, впервые. Много раз смотрели. Просто такой микро момент уточнили, да. Прошло уже время. Здесь тоже, блин, Гаусс не достал. Тут еще моментчик интересный будет. Первым мы же нормально, да, вели там 6-2 по гену, что-то такое начало было. Да, 8-5. Да, на решил отдохнуть от а игры чуть-чуть. И сейчас по второму кругу пойду. Не хватило, не хватило, сами понимаете. Ну, вот такой висящий перс, когда играешь очень плотные бои, и в какой-то момент ты просто можешь фокусироваться на другом и тупо наступить на этот какулю и вляпаться жестко. <laughs> Чисто. При этом с левой а, стороны нет. они раскрывали фул карту, и потом Гавс уходил на меня, потому что типа Кроу просто на открытой карте на дистанции держит Шелли, а Гавс пушка моя там ломает, и как бы да, наше преимущество тоже обрезало жестко. Но обидно, мы могли это выиграть. Кстати, кстати, хочу, хочу подметить, только сейчас у меня такая мысль пришла. Мы сыграли три мечных финала против ТТМ, два из них они нас заканчивали, то есть последний сет был хардрок, и даже вот в этом году, когда мы играли, первый сет был тоже хардрок. То есть из трех матчей везде были э, матчи на хардрок. Прикольно наблюдение, да? Не могу сказать. Всем богат, Играть, учиться.